Всем здравствуйте, меня зовут Тима Шаман. Не забудьте подписаться, нажать на колокольчик и поставить лайк. Часто бывает так, что в доме или в квартире раздаются странные посторонние звуки, такие, которых быть не должно. Это могут быть шорохи, чьи-то шаги, шарканье ног. Может быть, вы слышите чей-то шепот или стук непонятного происхождения. Также может быть звон посуды. Кто-то может слышать чей-то смех или такой характерный звук, как будто бы кто-то упал в соседней комнате, или бряцканье ключей. Некоторые исследователи паранормального называют это явление барабашкой, но как бы то это ни называлось, надо что-то делать, чтобы это устранить, иначе так жить невозможно. Вот что надо сделать. Возьмите обычный веник, откройте входную дверь и начинайте выметать за порог, как будто бы вы выметаете мусор, и скажите такие слова: «Как рыба на суше не живет, задыхается и погибает, так и то, что здесь ходит и шумит, исчезает, пропадает. Нечисть из дома выметается, мой дом защищается, теперь мой дом от нечисти защищен. Да будет так. Аминь. Веник домой не заносите, а сразу выбросьте подальше от дома. Желаю вам спокойствия и мира в душе».